Доброго времени суток, дорогие друзья! На этом канале, как всегда, все о нем. И сегодня мы будем смотреть, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог вступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, внимательно послушайте, как вас видят карты Таро. Кто вы, человек, который смотрит? Вы человек, который, скорее всего, работает с бумагами. Возможно, вам скоро придет небольшая сумма денег. В вашей жизни присутствовала очень тяжелая ситуация в жизни, кризис. Возможно, вы плохо спали ночью. В вашей жизни присутствуют какие-то иллюзии, то есть вы сами себя уговариваете, что вы человек, в жизни которого много радости и счастья. Возможно, вы находитесь в одиночестве. Об этом свидетельствуют сразу две карты. Занимаетесь самообманом. Вы изучаете какие-то знания. Возможно, смотрите расклады. Карты говорят, что у вас появилась уже энергия и силы, сексуальность. Возможно, вы очень много двигаетесь и омолаживаете свой организм при помощи движения. Также карты говорят, что вы ощущаете себя жертвой какого-то человека или события, обстоятельства. И эта ситуация помогает вам просветлиться и открыть тайные знания, которые передались вам по роду от ваших предков. Карты говорят, что вы человек справедливый, и в вашей жизни восторжествовала справедливость. То есть даже если вы в одиночестве сейчас идете по жизненной дороге, так надо. Возможно, вы нашли для себя место, благословенное, скажем так, место, где вы какое-то время можете пожить защищенные, так сказать, от внешних факторов, и порадоваться жизни, но это может быть новое место жительства. Возможно, вы поехали где-то на отдых, а возможно, приобрели жилье в другом населенном пункте, в небольшом, так сказать, где люди к вам хорошо относятся, но они за вами наблюдают, изучают, так сказать, вас, хотят чему-то от вас обучиться. В вашей жизни присутствует какой-то коллектив родственников, коллег по работе, с которыми вы благополучно живете, празднуете. Возможно, у вас в жизни присутствует какой-то император, начальник, человек постарше, человек, который ясный, солнечный, богатый энергией. Этот человек пока что спокойно ведет себя, он за вами наблюдает. То есть человек мечтает расширить свои владения, и пока что он за вами наблюдает. В вашей жизни присутствует ситуация, когда у вас есть две идеи, два равноценных варианта, как вам выйти из кризиса, который все-таки есть в вашей жизни. Также в вашей жизни присутствует подруга, возможно, женщина активная, творческая, обладающая хорошей интуицией, человек добрый, приятный. Эта женщина, возможно, каким-то магическим путем влияет на вашу жизнь, и из-за этого у вас замедляется процесс получения результата. Возможно, женщина из треугольника, то есть если у вас были отношения в прошлом, то эта женщина поспособствовала, чтобы отношения завершились, чтобы вы с партнером смотрели в разные стороны, и чтобы наступила бедность, чтобы вы ссорились, чтобы у вас наступала агрессия, и чтобы отношения ваши разрушились. Возможно, это повлияло на то, что вы потеряли какую-то собственность,
И это было не один раз в жизни. То есть, скорее всего, это повторяющаяся ситуация. Но несмотря ни на что, вы все равно остались на высоте. Также в вашей жизни присутствует человек, ну, пара, вам скажем. Если вы женщина, то это мужчина. Если вы мужчина, то это женщина. Наоборот. Человек очень горячий. Человек, с которым вы, ну, как говорится, мерились силами. И человек не один такой в вашей жизни. Вот и второй человек есть еще, которому вы нравитесь. То есть, если одному нравитесь, то другой вас любит. И с этими людьми у вас отношения завершились. Но мужчины — это для женщин, я говорю. У женщин были мужчины. И как минимум 2 варианта. Сейчас вы находитесь в своей семье, отношения очень хорошие у вас. Вы помогаете друг другу, совершаете энергообмен в семье, делитесь новостями, пытаетесь заработать для того, чтобы порадовать друг друга. И отношения хорошие, вас любят. Возможно, вы обретаете какую-то известность, планируете свое будущее, планируете какой-то такой жизненный прорыв, который поможет вам в дальнейшем продвижении вашем по жизни. То есть вы хотите, чтобы в вашу жизнь пришла любовь новая. Новая работа, возможно, открылись новые дороги. Возможно, некоторые из смотрящих мечтают о ребенке. Итак, на этом мы завершаем вашу сигнификацию. Пожалуйста, относитесь к ней правильно. Я рассказываю и для мужчин, и для женщин, так как расклад может посмотреть любой человек. Тот, кто нажал на кнопочку «Посмотреть». Итак, мы будем смотреть, что предстоит ему. Что ему стучит, что ему гремит, что ему дверь открывает, на порог ступает, что побеспокоит и что его успокоит. Итак, смотрим. Что ему стучит, что ему гремит, что ему дверь открывает, что ему на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. Ему предстоит избавление от тяжелых мучений, от тяжелых мыслей, от какого-то кризиса. То есть, возможно, человек переедет на новое место жительства. И этот переезд будет по воде или он переедет ближе к воде. Будет находиться ближе к воде. Возможно, этот путь ему придется совершать в одиночестве. То есть карты показывают даже человека, что он может быть вдовец или он может быть одинокий и может быть более старшего возраста. Ну, то есть не совсем молодой человек может быть по этой карте. Даже монах может быть. Вот. Этот человек совершит переезд. И этот переезд к нему стучит. Для чего ему нужен этот переезд? Для того, чтобы поддержать уровень защиты. То есть человек защищается от окружающего мира. Человек хочет быть на высоте. Очень много завистников у него. Ему завидуют, потому что, скорее всего, он очень мудрый. Поэтому даже одиночеству завидуют. Даже если он не показывает всего своего внутреннего богатства, ему все равно завидуют. Поэтому ему
придется освободиться от каких-то тяжелых мыслей сначала, а затем совершить путь. Путь для того, чтобы стать еще более мудрым. Что же ему гремит? А ему гремит трансформация, то есть изменение жизни. Ему придется с кем-то совершить энергообмен. То есть кому-то он будет давать деньги, у кого-то будет брать деньги. Возможно, он будет ощущать, что он не такой, как все. Возможно, он будет ощущать неравенство свое с другими людьми, которые будут его окружать. То есть кто-то будет беднее, кто-то богаче, кто-то здоровее, кто-то будет выздоравливать только. Но карта говорит об успехе. Это успешный энергообмен с окружающими людьми. То есть он будет делиться хорошими новостями. Плохие тоже, может, будут. Но в основном это улучшение к лучшему. Вот. Ему гремит обретение наставника, человека, который укажет ему правильный путь, законный путь. То есть ему придется поступать в жизни правильно, по закону. Потому что шутки с законом, как говорится, плохи. Что же ему дверь открывает? А ему дверь открывает, видите, разочарование в любви. То есть он будет находиться внутри себя, он будет думать о любви, об ее отсутствии. Ну, возможно, он уже очень много в жизни влюблялся и не получал требуемого результата. Поэтому человек может быть разочарован в любви. Он будет наполняться вот сексуальной энергией, у него будет появляться интерес, и ему захочется стать победителем, вот таким вот, видите, жезл вверх у него, вот, и там вот колечко надето, прямо веночек на этом жезле, то есть ему захочется осуществить какие-то телодвижения для того, чтобы почувствовать себя настоящим мужчиной на коне, и ему это удастся. Что же ему на порог ступает? А на порог ступает период затишья, отдых, пополнение сил. Возможно, даже попадет человек в больницу, в санаторий, потому что он трудно, очень много работал, ему было тяжело, и никто ему не помогал. Какая-то трудная, тяжелая ситуация, напряжение у человека, и поэтому ему нужен отдых. Он будет отдыхать и отгораживаться от всего мира. То есть ему на порог вступает, видите, вот эта ситуация замедления всех жизненных процессов в организме и обдумывания, принятия правильного решения. То есть ему нужно сейчас подумать и принять правильное решение. Для этого ничего не нужно делать. Ситуация завершается с тяжестью какой-то, с тяжелой работой, и приходит к нему, приходит понимание, что уже и так много пострадал, нужно что-то менять в жизни. Давайте посмотрим, что его побеспокоит. А побеспокоить этого человека может семья, любовь и процесс зарабатывания денег. Ой, какие замечательные карты. То есть он переживает о том, что нужно зарабатывать для семьи, нужны хорошие отношения, парные, настоящая любовь. И он хочет работать в этом направлении. Какие замечательные карты выпали этому человеку. То есть он будет идти к успеху. Он будет работать, зарабатывать. Он будет обеспечивать семью и хочет настоящей любви, чистой, божественной. Вы видите, здесь архангел Михаил раскрыл крылья над двумя влюбленными
То есть человек это получит. А что его успокоит? Ну вот, видите, что успокоит его завершение какой-то трудной ситуации, страха. В течение месяца уйдет из его жизни страх, болезнь. И, возможно, человек останется с небольшим еще ресурсом. То есть запас энергии, запас здоровья у него еще есть, стабильность. Есть стабильность в отношении денег, здоровья. То есть, да, он хочет большего, но в течение месяца, пока он будет приходить в себя после какого-то кризиса, возможно, болезни, после какого-то страха. Видите? Возможно, страх связан с предметами, которые передвигаются по воздуху. Вот, но это все пройдет. И человек останется в ресурсе. Ну, на 40% в ресурсе, скажем так. Силы еще будут. Вот такой получился расклад. Замечательный, прекрасный, с хорошими перспективами. Благодарю вас за внимание. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за помощь каналу. Благодарю вас за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Пишите комментарии, с удовольствием вам отвечу. А я благодарю вас за внимание, желаю вам добра и процветания. И говорю вам до свидания, до новых встреч.